Ирина Агеева, директор по политике с Иральского центра ближайших встреч. Четыре года назад, когда я училась в Израиле при поддержке посольства израильского, наш руководитель тренингового центра сказал, что Израиль находится в состоянии войны со всеми странами, которые его окружают. Но наша задача ⁇ найти друзей, которые бы внесли то доброе, те идеи, которые Израиль несет в мир, те самые лучшие достижения, на которые мы способны. И э, для меня этот тренинг, он уже второй в этом году за последние два месяца, да? я, я, хочу с вами поделиться э, той э, радостью и той благодарностью и государству Израиля, и к тем э, друзьям, которых я там нашла. Да? Четыре года назад, когда мне говорили о том, что в Израиле самая лучшая тренера по, по боевой травме, я не очень понимала, зачем в Украине нужна эта тема, да? Но э, сейчас, э, когда многие из вас столкнулись с беженцами, с ранеными, с собственной травмой, с собственным опытом перемещения. Да? Возможно, тот опыт, когда после бомбежки директор школы организует праздник для детей, и город выходит из ступора, возможно, вот такие вот методики, они могут быть вам полезны, если вы поверите в то, что у вас нет никого, кто мог бы вам помочь, кроме самих себя. И те ресурсы, которые у вас есть, вы, каждый из вас — это инструмент. Каждый из вас владеет знаниями, я думаю, за те 2-3 дня получит гораздо больше методик для того, чтобы быть полезным людям, которые находятся рядом с вами. Я очень благодарна за тот опыт и за ту учебу, которая была мне предоставлена. В декабре месяце мы провели тренинг для священников, и несмотря на то, что группа была уникальная, очень специфическая, они нашли тот единственный вопрос, который хотели задать тренерам. Например, имеет ли право священник брать оружие в руки? Да? Это важно. Имеет ли право священник э, вести службу не в рясе, а в камуфляже? Это важно. Нет, не имеет, потому что если его возьмут в плен, он будет как военное лицо. Он не имеет права брать оружие, потому что его задача на войне быть гражданским лицом. И снимать тех обезьян, которые превратились в мародеры на землю, для того, чтобы они возвращались в человеческий круг. Эти задачи, я думаю, что на ближайшие три дня найдите один единственный вопрос. Грубо очень большая. Я не думаю, что мы раз могут проработать каждую вашу травму, каждую тему. Но быть полезным, максимально сконцентрируйтесь. У Моти есть опыт участия в боях в секторе Газия в августе месяца. он боевой психолог, и он кроме того, что психолог, является еще и офицером. И вот та роль человека с знаниями, человека с погонами, которую он использует, и те и самые лучшие практики, которые можно использовать в Украине, я думаю, что потратить время на то, чтобы правильно задать вопрос, найти самую важную тему для вас и быть тем ресурсом в группе, который сможет взаимопомогать друг другу. Мы специально собрали психологов, психотерапевтов и психиатров для того, чтобы вот эти грани, вот эти связи, там где терапия уже не помогает, нужна психиатрия, и чтобы вы имели возможность создать свое сообщество на территории страны и помогать как на территории подконтрольной, так и на неподконтрольной.